Не знаю, рады вы этому или не очень, но начался новый учебный год, в нем множество нововведений. Говорить о них будем с министром образования Чувашии Дмитрием Захаровым. Дмитрий Анатольевич, здравствуйте. Здравствуйте. Ну вот на своей странице в социальной сети ВКонтакте вы разместили пост о новшествах этого года в формате такой инфографики. И поэтому я предлагаю прям пойти по списку. С первой карточки начнем. Трудовое воспитание вводится школьников. Я застала тот момент, когда школьники еще дежурили по школе, то есть там и мыли полы и так далее. Честно сказать, терпеть не могла я эти вещи делать. Как думаете, все-таки, почему возвращаем трудовое воспитание школьников? Что это дать должно? Ну, вообще, если обратиться к российской педагогике, к советской педагогике, то история трудового воспитания имеет очень хорошие корни. И именно трудовое воспитание, например, предвоенные годы, 20-30-е годы, позволило сформировать воспитательную среду в наших образовательных учреждениях. И затем это укрепилось уже в послевоенное время и стало, по большому счету, нормой и обычаем советской школы. В 90-е годы произошли серьезные изменения. Если еще по инерции первая половина 90-х годов сохраняла вот эти традиции, то к концу 90-х годов уже, конечно же, это все исчерпалось. И на смену трудовому воспитанию пришли ограничения, которые действительно требовали с родителей или законных представителей различные расписки о том, чтобы школьник мог, например, помыть, утрирую, школьную доску. Безусловно, люди старшего поколения, среднего поколения вспоминают о трудовом воспитании с ностальгией. Ну и кроме того, сами психологи и педагоги подчеркивают важность и значимость трудового воспитания, которое позволяет ребенку больше социализироваться, потому что он работает в трудовом коллективе, он приучается к физическому труду, понимает те результаты, которые вызваны именно физическим трудом, начинает ценить его. Конечно же, школьники не будут заниматься тяжелым физическим трудом. Это, скажем так, доступные мероприятия, связанные, например, с украшением приусадебного пришкольного участка, с тем, чтобы, скажем так, привести в порядок школьную аудиторию, ну и другие несложные действия, которые, по большому счету, школьника прививает именно к физическому труду. Ну, то есть чуть старшее поколение помнит, да, это, например, уборка листьев осенью на территории, высадка деревьев, да, то есть ничего сверхъестественного такого. Да, ну и вообще мы тоже анализируем социологически, отклик живой исходит от родителей о том, что действительно вот эти нехитрые физические действия, по большому счету, ребенка будут воспитывать. Ну да, с учетом того, что дома посудомоечная машина, да, робот-пылесос. Фактически же ничего не остается, особенно, например, маленьким детям. Есть те, кто прогуливает уроки, но всегда есть, были и будут, наверное. Есть и те, кто будет прогуливать субботники. Оцениваться это как-то будет, это трудовое воспитание? Я думаю, на родительских собраниях этот вопрос будет обсуждаться или, скорее всего, индивидуально с родителями, потому что мы понимаем, ситуации могут быть разные и в семье, и в семейном воспитании. Его тоже никто не отрицает, но мы понимаем, что именно социализация через трудовое воспитание – это очень хорошее действие и пример для того, чтобы дальше развиваться. Ну, то есть именно индивидуально с родителями, да, все будет решаться. Следующий пункт – это возвращение серебряных медалей. Вот здесь тоже почему решили? Сначала убрали, потом вернули. Вообще, у школьника всегда должна быть мотивация. Мы понимаем, это или общественное признание, школьное признание в той или ином направлении, в спорте, в театре, в школьной медиаслужбе. Ну и учебная деятельность никогда не уходила на второй план. Если мы видим, что последние годы произошло выравнивание воспитательной и образовательной среды, то учебная деятельность все равно остается на таких привилегированных положениях. Поэтому возвращение серебряной и золотой медали – это определенная дань заслуги наших школьников, которые при помощи своего интеллекта, эрудиции, при помощи педагогов-наставников, той атмосферы в семье, которую создали родители, позволяют добиваться серьезных результатов. И, кроме того, медали позволяют получить дополнительные баллы для поступления. Да, я как раз хотела. То есть это же не просто маме с папой дать на полку красиво положить, чтобы лежало. Баллы, да? Да, безусловно. Сколько? И дальше уже при поступлении в высшее учебное заведение, конечно же, выбрать тот или иной полюбившийся факультет. Следующий тоже момент – это занятия по профориентации «Россия. Мои горизонты». Интересный формат, то есть это единый день определен, да, четверг. Что за занятие, какой формат и почему именно вот в таком ключе? Да, начиная с этого учебного года вводится профессиональный минимум как стандарт для всех школ нашей страны, где, начиная с 6 класса, наши школьники погружаются в предпрофессиональное и профессиональное
направления для того, чтобы действительно обучение в школе проходило более осознанно. И уже к 10-11 классу, ведь не секрет, только в старших классах зачастую родители с детьми определяются с будущей профессией, с будущим факультетом. А многие годы, которые могли бы быть на пользу для углубленного изучения предметов, для дальнейшего поступления, они будут потеряны. Поэтому, начиная с 6 класса, идет первое знакомство с профессиями. Оно носит такой ознакомительный характер в виде экскурсий на предприятии, где они знакомятся с профессией, встречи с выдающимися людьми той или иной специальности, той или иной отрасли, которые приходят в школу и рассказывают. Они знакомятся с предметами, которые нужны в дальнейшем. Уже начиная в 8-9 классе происходит более осознанный выбор траектории. И, наконец, 10-11 класс – это углубленное изучение предметов. И тоже приведу небольшой пример. У нас есть медицинский класс в 31-й школе, и здесь, благодаря именно осознанности, профессиональной ориентации, профессионального минимума, поступаемость на медицинский факультет Чувашского госуниверситета достигает 70-75%. То есть работает Да, все-таки, да? Да, это эффективно. Один из самых главных моментов – это новый учебник истории. Вот про него расскажите подробнее, пожалуйста. Да, буквально в августе месяце мы получили новые учебники по истории России. Хочу сказать, что первоначально, даже вот буквально лет 5, 10, 15 назад, линейка учебников истории была очень разнообразной. Здесь количество авторов переходило за несколько десятков. Учебники зачастую идеологически вкладывали разную информацию. Ну, даже сам, когда был учителем истории, и по циклу тем истории Великой Отечественной войны уходило буквально 2-3 урока. Конечно же, это непозволительно, и никуда не мог учитель деться, когда такой учебник у него был, и учебная программа тоже. Сейчас к общему знаменателю приведены и учебные программы по стране, и все мы работаем по единым образовательным программам федерального уровня, ну и кроме того учебники. Два первых учебника – это 10 класс и 11 класс. Здесь линейка представлена как учебником истории России, вот как здесь в студии, так и всеобщей истории. И по большому счету здесь работал авторский коллектив Академии наук. Ну и очень важно, что в разработке учебника принимали участие учителя всей страны. Это очень важно. Среди содержательной части вот для себя я отметил несколько параграфов, которые, я считаю, крайне важны на сегодняшнем этапе. Это параграфы, посвященные специальной военной операции. Потому что сегодня очень много вопросов, которые связаны с взаимодействием с Западом, с Украиной, почему это происходит. И по большому счету в данном учебнике как раз на ярких примерах показана история развития внешнеполитических отношений между Россией, странами НАТО и Украиной. А я понимаю, что об этом можно, наверное, отдельную передачу записать, потому что тема на самом деле такая сложная. Я о чем хочу спросить? Чтобы молодые люди действительно именно открыли учебник истории, чтобы найти там ответы на свои вопросы, а не полезли куда-то в интернет. Учебник должен быть ведь очень хорошо написан, да, понятным языком. Как вы думаете, справится наш учебник с этой задачей? Я думаю, справится. Ознакомление с ним говорит о том, что здесь есть и фактологический, и аналитический материал. Ну и плюс это учитель истории. Мы понимаем, что сегодня учитель истории в плеяде всех педагогов начинает занимать очень важное краеугольное место. У меня последний вопрос. Я вернусь к вашим соцсетям. Вот один из последних постов, очень милый, кстати. Вы цитируете Экзюпери, что ведь все взрослые сначала были детьми, и только мало кто из них об этом помнит. Давайте вспомним, как вы были ребенком. Скажите, пожалуйста, будущий министр образования, за что школу любил, а за что не любил школу? Я учился в 16-й школе. Это, я считаю, очень добрая школа в плане именно педагогического коллектива. И именно атмосфера, которая создавалась педагогами, позволила нам, школьникам,
хорошо развиваться. У нас было трудовое воспитание, спортивное направление. Это были, конечно, 90-е годы, но в любом случае мы не чувствовали вот это смутное время, потому что и учителя, с одной стороны, создавали нам условия, ну и родители, конечно же, старались для того, чтобы мы, будучи школьниками, ощущали полностью детство. Поэтому у меня только теплые воспоминания о своей школе. Неужели даже контрольная по алгебре вас вызывает? Все забылось, хотя есть предметы, которые заставляют меня вздрагивать, но по большому счету только теплые воспоминания. Ну что ж, спасибо большое. Я напоминаю, мы беседовали с министром образования Чувашии Дмитрием Захаровым. До свидания.